день, уважаемые родители! Я очень рада вас сейчас всех видеть, приветствую вас. Мы давно не виделись, поэтому благодарю вас за то, что вы разрешаете мне обратиться к вам сейчас вот так, хотя бы с экрана. Я хочу вас поблагодарить за участие в 10-дневном онлайн-марафоне «Кораблик онлайн», который проходил у нас в последние 2 недели. Практически все семьи принимали участие, и так здорово, что дети получили новый навык работы в онлайне, в интернете, но уже не с просмотром мультфильмов, да, или каких-то развивающих программ неизвестных людей, а вот именно они увидели своих воспитателей, родные лица, тех, кто о них заботился несколько лет. И у ребенка, получается, сформировалось как бы вот это понимание, что это бывает, это возможно, что можно увидеть своего педагога. Я благодарна вам за то, что вы дали ребятам такую возможность, за то, что вы были активными. Сегодня, кстати, в прямом эфире мы разыграли 7 призов, 7 подарков от партнеров тем родителям, которые выполнили все условия марафона. А до этого на прошлой неделе еще 3 подарка. Итак, вот 10 подарков мы разыграли. Я поздравляю всех тех, кто получил эти подарки. И мы с вами этот марафон закончили. Хотя, знаете, конечно, отзывы были просто потрясающие, великолепные. Люди говорили, мне писали, очень много в чаты писали. Такие слова там: марафон — это палочка-выручалочка, это великолепная идея. Что еще говорили? Ну, очень благодарили, говорили о том, что вот от этой идеи, от этого марафона идет свет. Люди чувствуют тепло, добро, тепло сердец своих педагогов. Потому что, конечно, все это мы делали с огромной любовью, с заботой, с желанием сделать больше для наших детей. Проводили мы его в социальной сети Instagram. Это был открытый марафон для всех желающих, то есть любой человек с любой точки мира мог точно так же участвовать и вместе с нами заниматься с ребятами. И сейчас марафон завершен, а наш с вами период самоизоляции, к сожалению, нет. До 30 апреля мы с вами еще продолжаем находиться в этом режиме нерабочих дней. Но хочу вам сказать, мы делали опрос на прошлой неделе, и родители многие заявились о своем желании посещать дежурную группу. Но мы знаем, да, что более 170 предприятий в Саратове и в Энгельсе начали работу, очень многие люди возобновили свою деятельность. И, конечно же, сейчас возник вопрос, да, что с ребенком, и потому что действительно деткам тяжеловато уже дома находиться в этих ценах практически без прогулок. Это действительно большое испытание для семьи, для ребенка в первую очередь. У нас собирается одна дежурная группа на Краснодарской. С завтрашнего дня она будет работать, поэтому те родители, которые посещают другие филиалы в Энгельсе на Степной 53, либо в Саратове на Зарубино, я вас информирую о том, что дежурные несколько групп возрастных будет, 2 или 3. Завтра мы посмотрим по количеству детей. Эти группы начинают работу, и вы можете, если есть необходимость, присоединиться к нам. Все карантинные мероприятия, там вот нам Роспотребнадзор дал 3 страницы предписание, да, что должно быть выполнено масочный режим, температурометрия, ДЭС-средства, режим к мытью посуды. Мы все это будем выполнять. Поэтому завтра приглашаю вас присоединиться, если есть в этом необходимость. В любом случае, детский сад работу возобновляет, но пока что в одном филиале. Ну, а для тех, кто выбирает еще до конца месяца оставаться дома, а на самом деле это будет не до конца апреля, мы знаем, что будет еще 5 майских праздников с 1 по 5 мая, потом 3, наверное, рабочих дня, потом еще 3 выходных, то есть это на очень длительный период растягивать еще как минимум месяц нахождения в 4 стенах. Вот для тех, кто из вас все-таки выбирает еще оставаться дома, я хочу вам сегодня рассказать о том, что мы приглашаем вас участвовать в новом онлайн-проекте, который мы сейчас в эти дни готовим с огромной заботой и любовью для вас. Это будет 3-недельный интенсив, мы его так назвали, «Кораблик рядом». Дом с большой буквы «Ря-дом», «Кораблик рядом». Начнется этот интенсив 15 апреля в среду. В него будет входить 9 рабочих дней, каждый день по 2 занятия. С 15 апреля, 15, вот на новой неделе это будет 15, 16, 17 апреля. На следующей неделе это будет 21, 22, 24 и затем 27, 28 и 30 апреля. Это те дни, в которые будет проходить образовательный онлайн-интенсив «Кораблик рядом».
Я сейчас вам расскажу, как вообще все это будет организационно происходить, чтобы вы имели хорошее представление, могли обсудить дома, в семье, все возможности, да, своего участия вместе с ребенком. Значит, 9 дней. Каждый день будет по 2 занятия. Занятия будут в 10 часов утра и в 11. Занятия будут носить комплексный характер, они будут интегрированы. Всех детей, заявившихся, мы разделим на 3 возрастные категории, группы. Это дети раннего возраста от 1,5, ну у нас таких мало 1,5, да, где-то от года там, 8 у нас есть дети, к 3 годам, до 3 лет, от 3 до 5, и старший подготовительный это 5-7 лет. Вот 3 возрастные группы. Одновременно будет идти, кстати, трансляция будет идти на платформе Zoom. Это хорошая платформа, вы сейчас многие проходите свои образовательные программы, вебинары, семинары, да, обучение, онлайн-школы. Очень многие сделаны на площадке Zoom. Это удобная платформа, она достаточно устойчивая, хорошая. Мы ее сейчас как бы вот для первого опыта тоже берем к использованию. Если у вас она не установлена, соответственно, вы ее установите, это легко, вы скачаете ее в приложение, оно у вас будет, мы вам присылаем ссылку, вы подключаетесь за 10 минут до начала конференции и участвуете. Итак, значит, 9 дней, каждый день по 2 занятия. Занятия будут разные. Допустим, если это ранний возраст, это будет моторика, это будет сенсорика, это будет познавательно-речевое развитие, музыкальные, физкультурные занятия. Занятия будут смешанные, интегрированные. Я сейчас попозже скажу, почему именно так. Да, по 2 младшей обязательно развитие речи, ознакомление с окружающим, экологические занятия, тематика, ручной труд, творчество, да, там будет входить ручной труд, лепка, аппликации, конструирование, кулинария, то есть вот такие очень-очень наполненные, насыщенные будут занятия. Естественно, музыкальные занятия, английский язык, это само собой, и занятия физкультурные с ритмикой. Подготовительная группа, все примерно то же самое, что 2 младшая, средняя, только еще это будет более расширенное. И хочу сказать, что во всех группах будет проектная деятельность, то есть дети будут дома вместе с вами, конечно же, с вашей помощью самостоятельно работать над своими проектами. И мы будем их курировать, вести, и нам это очень важно, чтобы ребенок продолжал находиться в проектно-поисковой деятельности, развивать свою самостоятельность, субъектность, уметь находить интересное в нужном, о том, что мы говорим, исследовать, рассказывать о своей идее. Очень много здесь будет образовательных задач. Проводить будут у нас все филиалы, то есть все команды из 3 детских садов, по каждый свой возраст, и это мы будем менять каждую неделю, будут проводить какой-то блок. Допустим, вот на новой неделе старшие подготовительные группы будет проводить филиал на Краснодарский педагогический состав, да, и ранний возраст филиал на Степной, средний старший, 2 младшая, средняя филиал на Зарубино. На следующей неделе это будет меняться. То есть таким образом дети будут видеть не только своего педагога, но и своего тоже обязательно, он к ним попадет 1 раз за этот интенсив 3-недельный, но будут видеть и воспитателей других, и это тоже очень хорошо, потому что ребенок должен привыкать не только к одному человеку, да, что он видит, что много учителей, много воспитателей, он может учиться и воспринимать знания. И вы знаете, что уровень наших педагогов очень высокий, профессиональный, и все, конечно, занятия будут подаваться с точки зрения возраста ребенка и образовательных задач, которые ставятся именно по этому возрасту. Далее, значит, 9 дней. Затем будет у нас включен в образовательный интенсив 3 вечерних живых конференций с педагогом-психологом, нашим системным психологом Охапкиной Ольгой Сергеевной. Они будут проходить по четвергам, уже со следующей недели, 3 четверга, вечером 7 часов, и это уже для родителей, где вы сможете задавать вопросы-ответы, будут озвучены и темы, и затем живое общение в чаты, общение с включенным микрофоном и видео. Это будет хорошая работа и большая помощь, да, возможность вам сейчас проработать какие-то свои вопросы, семейные моменты, вопросы, связанные с воспитанием ребенка, с развитием ребенка, сейчас вот находящимся даже на домашнем, скажем так, обучении. Вот 3 живых эфира конференции с психологом Ольгой Сергеевной Охапкиной. Затем будет 9 утренних гимнастик для всей семьи. Гимнастика для тела и ума мы ее назвали. Это будет 9 часов утра в те дни, когда проходит наш интенсив. И будет 3 общих итоговых ассамблеи, где мы будем для детей, где мы будем подводить итоги недели, где дети смогут делиться, рассказывать уже
пробовать и эту опцию тоже, да, то есть прям включать будете вы микрофон, они будут рассказывать о своих успехах, мы будем это обсуждать, будем обсуждать, как проходят проекты детей. Вот, все вместе что-то, может быть, будем даже штурмить. Ну вот, как мы обычно у себя проводим ассамблеи итоговые, когда собирается весь детский сад, да, то же самое мы будем делать сейчас это в онлайне, 3 раза в неделю. Таким образом, 9 дней, каждый день по 2 занятия, итого 18 комплексных занятий, 3 живых конференции с педагогом, психологом, 9 утренних гимнастик для тела и ума и 3 ассамблеи итоговых. Вот что будет входить в этот образовательный онлайн трехнедельный онлайн-интенсив «Корабль к рядом». На что мы будем обращать внимание в первую очередь? Я хочу вам сказать, что сейчас, конечно, очень сложный период для всех, для нас. Мир изменился за один день, за одну ночь мы с вами прожили как 100-150 лет. Это так и есть, и все мы, к сожалению, с вами оказались не на том уровне, на котором мы хотели бы сейчас находиться, да, нас сейчас всех искусственно отправили на первый уровень по пирамиде Маслоу, на уровень выживания, страха, племени, паники. И вот сейчас, ну мы же с вами живем в 21 веке, правда же, не в каменном, и сейчас мы сами должны просто вот как бы подумать о том, какие приоритеты сейчас выходят на первое место. И когда мы начинаем же понимать, что мы сейчас живем в эпоху неопределенности, непредсказуемости тотальной, и то, что и те планы, цели, да, стратегии, которые мы с вами выстраивали, цель ставили, да, к ней шли, и вдруг она абсолютно уже недостижима, то есть этой цели больше нет, дойти до нее невозможно, и не по нашей этой причине, мы начинаем понимать, что нам сейчас самое главное научиться жить в эпоху. Это небольшой ведь период, который уже сейчас, надеюсь, скоро закончится. Скорее всего, начинается эпоха неопределенности и непредсказуемости. И вот как в ней жить? И тогда мы понимаем, что на внешние ориентиры мы уже сами практически не можем опираться. Ну, нас они больше не поддерживают. И начинаем мы опираться на свои внутренние ориентиры, на себя. Когда ты уверен в себе, когда ты можешь преодолеть свою панику, свои сомнения, свою неуверенность. Ты начинаешь понимать, что зависит все только от тебя. Помните, мы об этом много с вами говорили вот на осенних родительских собраниях. Опора на себя, self. Вот мы сейчас сами все взрослые должны научиться найти эту опору в себе и научить этому наших детей. Во время нашего трехнедельного интенсива мы будем учить детей опираться на себя. А как это можно сделать с маленьким ребенком? Ну, с 3-летним ребенком, да? На самом деле здесь есть как бы подходы и методы. Мы можем говорить ему о том, и мы будем это говорить всем детям, участникам нашего интенсива, как можно организовать свое рабочее место, убрать его за собой. То есть не ждать, что мама тебе все приготовит. Самому проявить самостоятельность уже в этом возрасте. И мы будем это проговаривать с детьми. Это будет обязательные, как задание, поручение детям. Подготовить свое рабочее место, убрать свое рабочее место, выполнить какие-то поручения по дому, самоорганизовать себя, проявить самостоятельность в выполнении задания, потому что будут даваться задания. Мы понимаем, что сейчас трудно найти какие-то там раздатки, тетрадки, да, и поэтому это все будет на листочках в клетку, в простых листках. Будут задания, самостоятельность в выполнении задания. А вас мы будем просить, чтобы вы наблюдали за ребенком. Помните, мы с вами говорили, что наблюдение – это очень классный метод в 3D-очках. Наблюдали объемно, как у него получается, может ли он длительное время сохранять внимание, концентрацию, выполнять самостоятельно задания, организовать свое рабочее время, опираться на себя, не просить каждую минуту помощи мамы. Ваша функция на самом деле будет очень не такая уж и большая. Вам просто нужно будет подключиться за 10 минут до начала очередного урока конференции Zoom. Ссылка у вас у всех будет. Это организационная. Мы вам все это объясним и расскажем. Напишем. Вы это все будете знать. Подключитесь за 10 минут до начала конференции. И все. И ребенок работает. А у вас будут, мы вам будем говорить вопросы, да, на что вы обращаете внимание. Как он себя организовал, как он самостоятельно работал,
возникали ли у него вопросы, как он смог сохранить интерес до конца занятия. Вот за этим вы будете наблюдать, как ваш ребенок меняется, выходит на совершенно новый уровень развития, ведь ему жить в неопределенном мире дольше, чем нам. Мы с вами, помните, говорили, что мир меняется очень стремительно, как он изменился за последние 2-3 года, а как он изменился за последние 2 недели. И это вообще уже другой мир. И вот чтобы уметь жить в мире без определенных целей, нужно уметь опираться на себя. На это мы будем обращать внимание и с детьми, и с вами. А затем еще один ключевой момент, важная стратегия, на которую мы будем обращать внимание при подготовке и проведении работы с детьми, это общение и коммуникация. Сейчас, когда цель перестает быть основополагающей, раньше как было, да? У меня есть цель, мы идем к ней всей командой, а уж какие там будут отношения, какое там будет общение, но это как сложится, неважно. А сейчас наоборот. Я принадлежу к сообществу, к своей семье, либо к тому сообществу, в которое я сейчас в данный момент вхожу, например, профессиональному. И я умею там выстраивать отношения, общение, коммуникации. А какая у вас будет цель, это уже видно будет, это уже вторично. Самое главное, вот мы сейчас вместе, мы здесь. Мы умеем общаться, мы не потеряли и развиваем в себе этот навык коммуникации, разговаривать друг с другом, воодушевлять другого своей идеей, создавать проекты, пусть в онлайне или в офлайне, надеюсь, в скором будущем. Поэтому мы будем детей учить общаться, больше общаться. Что для этого мы можем сделать, какие мы можем использовать методы? Конечно же, это задание рассказать взрослым о том, что было, а мы вам об этом будем говорить, чтобы вы находили время послушать ребенка о том, что было сегодня на занятии, чтобы он мог проанализировать, рефлексировать, что у него получилось, какие успехи, какие достижения. Вы, естественно, поддерживаете всегда самый малейший успех ребенка, подчеркиваете. И на наших итоговых ассамблеях будем давать возможность детям проговаривать, рассказывать о своих успехах. И хочу сказать еще раз, возвращаюсь к тому, что во время 3-недельного марафона каждый ребенок определит свой проект. Может, маленький проект, небольшой, в зависимости от того, насколько будет ваша помощь и включенность, да, исследование какое-то, которое он проведет за все 9 занятий, и мы будем постоянно к этому возвращаться и обсуждать. Проектная деятельность обязательно будет пронизывать весь марафон, она будет присутствовать. Третий момент, на который мы будем обращать внимание при проведении интенсивно, это, наверное, самое главное, на что сейчас мы все с вами, люди, взрослые и маленькие, должны обращать внимание. Мы сейчас с вами все сдаем экзамен, сдаем ЕГЭ на человечность. Мы должны подтвердить человечность в себе. Умение быть благодарным, любящим, внимательным, заботливым. Как это можно сделать с маленьким ребенком, как мы это будем делать во время 3-недельного интенсива? Мы будем просить детей, чтобы они говорили вам слова благодарности. Сейчас пока что они с вами находятся. Пусть они говорят их вам, звонят бабушкам, каким-то друзьям, вспоминают какие-то истории, за что они могут быть благодарны. И проговаривают: я хочу поблагодарить тебя, мама, я хочу поблагодарить тебя, бабушка, за то, что ты прошлым летом, да, на даче, со мной вместе, что-то там читала, возможно, да, играла в какую-то игру. Для меня это было важно. Мы будем учить детей, и на это будем в наших комплексных занятиях обращать внимание. Там прям как часть будет такая, небольшой урок благодарности. Будем в игровой форме учить детей благодарить. Мы знаем, что благодарность – это младшая сестра любви. С ней очень многое что начинается. Благодарить. А затем, что еще, как можно, какими методами сейчас формировать, учить, развивать в ребенке человечность? Конечно же, это помощь, это служение своей семье. Убрать со стола, помочь маме накрыть, помыть посуду, возможно, если ребенок уже постарше, убрать свои игрушки, убрать рабочее место. Об этом мы тоже будем говорить.
И еще некоторые моменты мы тоже включим на развитие человечности. Я думаю, что они будут полезны детям, возможно, и взрослым семьям. Мы сейчас с вами в очень трудной ситуации, находимся в тесном контакте со своими любимыми и близкими. Может быть, это уже перебор этого общения. И вот как здесь сохранять мудрость, человечность? Сейчас все страдаем. Итак, опора на себя, общение, коммуникации и человечность. И еще один четвертый очень важный ключевой фактор, на который мы будем обращать внимание при работе при работе с детьми в онлайне, при проведении нашего интенсива, это культура работы в онлайн. Сейчас уже есть исследование, что 1 час работы в интернете равен 4 часам работы в офлайне, в живом режиме. И вы это наверняка на себе почувствовали, какое это напряжение. Сейчас многие из вас работают удаленно, многие руководители больших компаний, подразделений. Как это работать? Не слезать с телефона целый день, с ноутбука, общаться сразу в 10 чатах, давать задания, брать обратную связь, выдавать какие-то онлайн-продукты, отчитываться, отписываться. Ну, вы видите какое-то напряжение, поэтому и спим мы, наверное, ночью сейчас подольше, да, по 8-9 часов, потому что организм, ну, должен восстанавливаться. И хочется погулять, пойти на улицу, да, а нельзя. Подышать, сменить обстановку очень тяжело. Для всего этого тяжело. Это очень психоэмоционально тяжело. И понятно, физическое зрение, это и спина, это сидение, статичная поза. Вот поэтому мы на это будем обращать внимание. С ребенком мы будем проводить 30-минутное занятие. И давайте с вами умножим на 4. Да? 30 минут равно 2 часа. 2 часа ребенка маленького, 3-летнего, 2-летнего, да хоть 5-летнего мы никогда не сможем удержать за столом в одном виде деятельности. Поэтому мы смотрим на эти 30 минут как на 2 часа. Вот сколько мы должны раз поменять видов деятельности, чтобы за 2 часа ребенок не устал, сохранил интерес и сказал: я еще хочу. Это было круто, это было клево, мне хорошо, я чувствую себя героем этого своего опыта, я еще хочу заниматься. Поэтому занятия будут носить комплексный, интегрированный характер. Смены видов деятельности будут меняться, разные специалисты будут подключаться. То есть, допустим, если, например, заявленное занятие познавательное, но оно не будет заявлено, это вслед будут комплексно интегрированные занятия. То есть там будет и познавательное, там будет обязательно и письмо, работа на листе бумаги, там будет включен, возможно, если по тематике идет английский язык, динамическая пауза, творческая деятельность, да, то есть какое-то рисование, либо лепка. Вот эти простые материалы вам нужно будет иметь. Карандаши цветные, пластилин, листы бумаги, цветные карандаши. То есть самое простое, что у всех у вас есть дома. Мы будем стараться вам в предыдущем занятии говорить, что если что-то нужно, прям такое особенное, да, ну, из простого, понятно, что есть дома, на следующий раз подготовить. Тоже вы все про это будете знать. Тем более, что эфиры эти же будут сохраняться, вы к ним будете иметь доступ. Для себя даже там быстренько просмотрели, да, и увидели, что в следующий раз необходимо. Для нас это тоже огромный новый опыт. Мы сейчас будем постараться все это, ну, до мельчайших нюансов предусматривать. Поэтому культура работы ребенка в онлайн 1 к 4. Вот это очень важно. Мы на это будем делать упор. Учить ребенка культуре работы, не зависанию на ютубе в мультиках и в фильмах, а именно культура работы в интернете со сменой видов деятельности. В основном я вам рассказала сейчас о том, что будет в этом интенсиве. И, знаете, вчера я смотрела вебинар 4-часовой с Шалвой Александровичем Аманашвили, автором гуманной педагогики. Ему 89 лет, он сейчас живет один в Москве, но он пожилой человек, вообще у него очень строгая самоизоляция, он вообще никуда не может идти, ему продукты под дверь подставляют. И вчера ему на вебинаре задавали вопрос: Шалва Александрович, сейчас нас всех принуждают заниматься с детьми дистанционно, особенно школьников, да, всех там в какую-то определенную онлайн-школу там загоняют. Что вы думаете, что вы скажете о дистанционном образовании? Так вот, он на этот вопрос ответил так. Друзья, дистанционное образование дает знания. Мы очень многие с вами сейчас учимся дистанционно. Проходим семинары, лекции, онлайн-школы и получаем информацию.
И сейчас вы меня смотрите также дистанционно. Но я не могу выйти к вам в зал, пожать кому-то руку, обнять вас, прошептать вам какие-то слова поддержки. Живого, теплого, человеческого общения, по которому мы так все скучаем, которого нам так не хватает, главного, что отличает человека от робота, онлайн дистанционное образование дать не может. Он говорит, давайте не будем мечтать о чипованном дистанционном образовании. Давайте будем мечтать о прекрасной школе, в которых прекрасные кабинеты, классы, залы, условия для детей. Давайте будем мечтать о том, что в классе 10-12 детей и учитель, который работает от сердца, который поддерживает и любит, и замечает уникальность, талант каждого ребенка. А к чему я это сказала? Очень трудно в дистанционном режиме передать нашу любовь. Только эмоции, лицом, вот как я сейчас вам говорю, тоном голоса. Но я обещаю вам, что мы будем проводить эти занятия с еще большей любовью и заботой. И тот же самый Шава Александрович вчера сказал, что такое слово «забота». Мы знаем, что русские слова можно разложить на склады, на слоги. И вот слово «забота», его можно разложить и расшифровать как «за божественной тайной». Забота за божественной тайной. Что за этой тайной прячется? Что услышит ребенок для себя в этой заботе? Что он почувствует даже через экран? Мы будем делать нашу программу для вас, для ваших детей, для наших детей с любовью и заботой. Сейчас наверняка у вас возник вопрос, как это будет, по стоимости. 10-дневный марафон мы проводили бесплатно, это было для всех, это было в открытой сети Instagram. Трехнедельный интенсив «Кораблик рядом» будет проходить на закрытых площадках на платформе Zoom. И вот весь этот интенсив из 9 занятий, 3 семинаров психолога, 9 утренних гимнастик и 3 еженедельных ассамблей с любовью и заботой мы предлагаем вам приобрести за 2250 рублей. Если вы разделите все количество мероприятий, которые там будет, там получается менее 100 рублей. Одно, некоторые вообще бонусом там идут утренние гимнастики, это как подарок, и ассамблеи тоже. То есть одно занятие будет стоить примерно 107 рублей. И, уважаемые родители, помните, когда все это началось, вы начали мне задавать вопросы. Многие писали в чаты, как бы предваряя еще мои ответы, говорили, что мы не должны платить, мы же не будем получать услугу, мы не будем ходить в детский сад, мы не хотим нести никакие финансовые обязательства по отношению к детскому саду. И я тогда еще не знала, как все будет и насколько это будет. Мы думали неделя, потом это оказался месяц, может быть, это будет дольше. Мы сейчас еще с вами тоже не знаем, это неопределенность. И всегда, когда приходит какой-то трудный вопрос, я задаю себе внутренне один вопрос. Как сейчас поступила бы любовь? И моя любовь ответила мне: да, конечно, детский сад не работает. Все родители находятся в сложной ситуации. У многих есть свои организации, свои бизнесы. И они сейчас думают о том, как в конце месяца выплатить заработную плату сотрудникам, которые ждут заработную плату. И я сказала вам о том, что этот месяц будет проходить безоплатно. А потом мы еще сделали 10-дневный марафон, в котором наши все сотрудники работали и занимались с детьми. Это было более 90 занятий.
записанных роликов. Но сейчас я прошу вас поддержать нас. И если вы посчитаете для себя ценным и возможным приобрести образовательный интенсив за 2250 рублей, я прошу вас поддержать нас и сделать это, потому что 100% средств, полученных за это служение, за этот вклад, будет направлено на заработную плату, на зарплатный фонд вашим воспитателям и специалистам, тем людям, которых вы уважаете, цените, любите, тем людям, которые уже несколько лет работают с вашими детьми в группах с утра до вечера. Я приглашаю вас присоединиться к нашему марафону. Сегодня у вас у всех в чатах появятся ссылочки на платформу, которая называется TimePad. На ней можно будет зарегистрироваться. И появятся у вас в чатах реквизиты нашей организации, одной из организаций П. Переверзева, где в Сбербанке онлайн, там есть такая функция «Оплатить по реквизитам». Вы заводите эти реквизиты, оплачиваете 2250, и таким образом вы автоматически становитесь участниками марафона, не марафона, а интенсива, который начнется 15 апреля, в среду будет первое занятие. Уже мы просим вас определиться, зарегистрироваться и оплатить до 14 апреля, вторника, до 2 часов дня. То есть есть время сегодня, завтра, послезавтра, все вечера, утро. Вы можете сюда обсудить в семье. Возможно, еще раз посмотреть это видео. Может быть, зададите мне какие-то вопросы, напишите личные сообщения в директ, либо в WhatsApp. Я на связи, я вам отвечу всегда, мы сможем это проговорить. И те, кто зарегистрируется и оплатит, попадают уже в 3 возрастные группы: младшие, средние, старшие и старшие подготовительные, и начинают заниматься, начиная с 15 апреля. Кстати, это будет очень хороший день, он способствует разным начинаниям, проектам, поэтому если у вас есть какие-то ваши задумки, планы, да, пусть пока сейчас онлайн, я вам рекомендую этот день для начала нового дела. Это один из самых лучших дней апреля. Еще хороший день будет, правда, 25 апреля. И закончить я хочу свое обращение к вам, опять вернувшись к Шалве Аманашвили. Вчера вечером, когда закончился вебинар, ему задали последний вопрос. Шалва Александрович, дайте нам, пожалуйста, какое-нибудь напутствие сейчас. И он сказал вот что. Я хочу вам сказать слова восточной мудрости. Утверждающий богат, отрицающий беден. Давайте с вами будем утверждать поддержку, сообщество, отношения, опору на себя, радость, любовь, сотворчество. Утверждать надежду, веру, уверенность. И главное – утверждать свою семью, верить в своего ребенка, давать ему возможности, сделать все, что мы сейчас, взрослые, можем сделать для него. Он маленький ребенок, он сам не может выйти в Zoom, и он не может оплатить интенсив. Но он пришел именно в вашу семью, к вам, к папе и к маме, потому что он знает, что вы дадите ему наилучший старт, наилучшую возможность, наилучшую платформу, фундамент его будущей взрослой жизни, с тем, чтобы он когда-нибудь смог реализовать себя во всей полноте, во всей красоте, во всей своей уникальности. Утверждающий богат, а отрицающий не наше дело. Я благодарю вас за внимание. Регистрируйтесь на интенсив. Приходите, те, кто захочет прийти в дежурные группы завтра в детский сад на Краснодарскую. До новых встреч. И жду ваших вопросов, если они появятся, в личные сообщения. Спасибо.